Также заранее нужно запланировать материал отделки камина. Если выберете, например, натуральный камень, мрамор, гранит или песчаник, это прочно, долговечно, красиво. Но надо учитывать, что они достаточно тяжелые и могут потребоваться силовые каркасы для их установки. Вообще для камина подойдут любые негорючие материалы. Изразцы, кафель, стекло, металл, каменный шпон. Это тоже натуральный материал, он имеет крайне маленький вес и легок в обработке. Декоративная штукатурка. Один из ее минусов — за ней нужно бережно ухаживать, ее легче повредить.